Приветствую, уважаемые натуралисты! С вами канал ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. Подписывайтесь и ставьте лайки. Они помогают узнать о мире животных большему количеству людей. Воображению эволюции нет предела. Чтобы сохранить жизнь в маленькой клеточке, можно придумать кучу всевозможных устройств для ее питания. Например, шею, как у жирафа, клыки, как у льва, пальцы и мозг, как у нас. Ну или пылесос вместо рта. Встречайте гигантского муравьеда, он же трехпалый, или просто большой муравьед. И надо сказать, называется он так не зря, ибо он самый крупный представитель в отряде неполнозубых. Кто такие неполнозубые? Это сестринская группа для отряда броненосцев, а проще муравьеды и ленивцы. А неполнозубые они, потому что скулы у них рудиментарные, а зубы лишены эмали, а резцы и клыки вообще отсутствуют. В общем, вместо рта у нашего сегодняшнего гостя трубка от пылесоса, только с языком. Кстати, я недавно рассказывала про тамандуа, тоже очень смешного муравьеда, да и броненосцы были. Ищите всех этих животинок в плейлисте «Не хищники». Ну а мы возвращаемся к гигантскому муравьеду, а точнее в Южную Америку, где он и живет. А если еще точнее, то в центральную ее часть, потому что именно здесь водится больше всего муравьедовских вкусняшек. Длина тела гигантского американского пылесоса достигает 130 сантиметров. Внешний вид муравьеда, как и других его братьев, весьма причудлив. У него длинная, узкая мордочка, напоминающая трубку, крошечные узкие глаза, длинный хвост, чья длина достигает 95 сантиметров, зубы отсутствуют. Масса тела взрослого муравьеда достигает 40 килограммов, а общая длина от носа до кончика хвоста порядка 2 метров 30 сантиметров. Так что животинка эта совсем не маленькая. А теперь представьте, сколько миллионов вкусняшек нужно засосать такой махине. Как вы наверняка догадались, пылесосить муравьед любит насекомых. Питается он муравьями и термитами. Но где же взять столько муравьев на 40 килограммов веса? Именно поэтому у гигантского муравьеда температура тела составляет 33 градуса, а не 36,6, как у нас. Соответственно, обмен веществ существенно замедлен. Термитов нужно меньше, а движения должны быть плавными и размеренными, что в свою очередь и привело к таким большим размерам. Кстати, несмотря на свои гигантские размеры, муравьед отлично плавает. Он способен перемещаться по широким рекам, и в отличие от карликового муравьеда, он не умеет лазать по деревьям, как и его древесные родственники. Он активен преимущественно ночью, но в безлюдных местах нередко бродит и днем, а благодаря метаболизму муравьед спит до 16 часов в сутки. Отыскав муравейник или термитник, муравьед принимается засасывать насекомых до тех пор, пока не наестся. У термитов в этом случае нет ни единой возможности скрыться, ибо 60-сантиметровый липкий язык достанет букашек из самых труднодоступных мест, а мощные лапы с огромными когтями разворошат любые, даже самые мощные укрепления муравьев-трудоголиков. Кстати, пылесосит муравьед со скоростью 160 раз в минуту, добывая за день около 30 тысяч насекомых. Ну и как же местные американские кошачьи хищники до сих пор не истребили 40 килограммов неповоротливого мяска? Все дело в маникюре. Ноготочки у нашего друга натуральные, до 10 сантиметров в длину. Ходить по земле, имея такие длинные когти, трудно, и муравьеды вынуждены подгибать когти
и опираться на тыльную сторону передних лап, поэтому кажется, что они косолапят. Вообще, такие сабли предназначены для того, чтобы крушить всякие муравейники, но в случае опасности муравьед не постесняется сломать что-нибудь другое. Например, он одним ударом лапы способен выпотрошить собаку или даже убить ягуара, ну или человека. Последний случай произошел в 2019 году, когда от лап гигантского муравьеда погибла сотрудница зоопарка. Муравьед так исполосовал ее когтями, что ей планировали ампутировать конечности, но, увы, до операции девушка не дожила. Ну и, как водится, особенно агрессивными эти, казалось бы, миролюбивые создания становятся целых 2 раза в году, весной и осенью. Именно в это время муравьеды начинают хотеть любви. Плод этой самой муравьиной любви самка вынашивает около 6 месяцев. Новорожденного мама катает на спине. Правда, издалека это совсем незаметно, ибо малыш маленький, такого же цвета, ну а мама большая. Несмотря на свою свирепость, гигантский муравьед занесен в Международную Красную книгу. Животинка особенно уязвима перед пожарами из-за медленного движения и легко воспламеняющейся шерсти. Кстати, а вы знали, что сам Сальвадор Дали держал в качестве питомца большого муравьеда, хотя у него и оцелот был? Эпатаж в мире искусства – это залог успеха. А вы бы рискнули завести дома такой пылесос? Напишите в комментах. Становитесь спонсорами проекта всего за 99 рублей в месяц. Этим вы поможете популяризировать зоологию, что очень важно в современном мире. Также обращаю ваше внимание на то, что у нас появились дизайнерские брендовые футболки от канала. Приобрести их можно по ссылкам в описании к видео. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии о том, какого бы животного вы хотели бы увидеть в следующем видео и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. Подписывайтесь на наши паблики по ссылкам в описании к видео. Там много интересного. С вами был канал о животных ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. До скорых встреч!